Там все офигенно. Вам только до Вьетнама долететь и обратно, а дальше просто копейки. Велик продавать не буду, велик буду дарить подписчику. Я не блогер, я путешественник. Слышишь? Я просто путешествую и снимаю свое путешествие. Я не блогер. Блогер — это кто сидит на жопе ровно, сидит в одном месте и стримит там из квартиры или еще откуда-то. Просто сидит на месте. А я путешествую по миру, по странам, все показываю. Какой блогер вам покажет палатку там, не знаю, как он гоняет где-то? Они все сидят на месте ровно.